Спросите кого угодно, какая катастрофа обошлась дороже всего, и почти наверняка вам назовут крупную недавнюю беду – волну, ураган, реактор, который поплыл. А одного правильного ответа тут нет. И это, пожалуй, лучшее в вопросе. Там, где не сходится единственная цифра, обычно есть что раскопать. Начну с ответа, который дают чаще прочих. 11 марта 2011 у берегов Японии дрогнуло дно, следом пришла волна и слизнула поселки на северном побережье вместе с портами и дорогами. На Фукусиме поплыли реакторы. Когда все свели в одну ведомость, получилось 235 миллиардов долларов. И с тех пор это число сидит на первой строчке среди самых дорогих природных бедствий. Тема закрыта, расходимся. Только цифра эта мутная, хоть и точная. Одну вещь я долго не мог уложить в голове. Если разложить бедствия последнего века по десятилетиям, вылезает странность. Примерно до 80-х стихия забирала уйму людей, а денег стоила смешных. После 80-х все вывернулось. Людей теряем меньше, а ценник лезет вверх год от года. Землетрясение одной и той же силы сегодня оставляет счет в разы толще, чем 100 лет назад, и трогает при этом куда меньше народу. Я сначала грешил на статистику. Перепроверил. Все чисто. И тут дошло, что считаем мы вовсе не стихию. Дело не в том, что океан подобрел или осатанел. Дело в том, что мы понастроили у него на дороге. Богатая страна лепит вдоль берега вещи бешеной стоимости. Развязки, глубоководные порты, цеха с микрочипами, атомные блоки. Приходит волна, сносит капитал размером с небольшое состояние, а людей задевает мало. Дома держат толчок, вдоль воды стоят дамбы, и население годами гоняют на учениях уходить повыше. На Фукусиме, к слову, дамбы были, только волна их попросту переросла. Защита сбивает потери среди людей, а дорогое железо все равно тонет. То же землетрясение в нищей провинции дало бы совсем другой список потерь. Ломать там особо нечего, в деньгах выйдет скромно, зато беззащитного человека вода достает легко. Значит, 235 миллиардов Фукусимы – это не про ярость воды. Это про то, сколько дорогого добра Япония держала ровно на ее пути. По сути, список самых дорогих катастроф – это рейтинг не самых злых стихий, а самых богатых пострадавших. Обратный полюс стоит назвать сразу, чтобы не мелькать одними богатыми странами. Цунами 2004 в Индийском океане по числу пострадавших одно из самых страшных за век. А в деньгах для Шри-Ланки оно вышло процентов на 7 ее экономики. Вдоль небогатого берега ломать было почти нечего, поэтому в мировых денежных списках эта трагедия стоит неприлично скромно. Больше 200 тысяч человек по всему региону не пережили ту волну. А в графе ущерба для целых стран стояли проценты, которые Япония теряет за средний квартал. И тянется японский ценник куда дальше берега. В зоне разгрома стоял невзрачный завод фирмы Мерк, единственный на планете источник особого пигмента для перламутровых автокрасок. Он встал до мая, и вдруг автозаводы от Германии до Кореи остались без нужных оттенков. Одни сняли с продажи десяток цветов, другие придержали выпуск машин в определенном черном и паре оттенков красного. Рядом сюжет посерьезнее. Завод «Ренессанс» делал около 40% всех автомобильных микроконтроллеров мира, и после аварии даже Toyota выбиралась на прежние обороты почти 3 месяца. Держится вся эта хрупкость на том, что заводы почти не хранят запас деталей, возят их с колес, точно в срок. Стоит одному поставщику встать, и через неделю замирает вся цепочка, потому что склады пустые по расчету. Забавно, что сильнее прочих обожглась как раз Toyota, которая этот способ работы миру и подарила. Одна волна на одном отрезке японского побережья, а конвейеры застыли на 3 континентах. Еще деталь, про которую вспоминают редко. Из тех примерно 210 миллиардов прямых потерь застраховано было, хорошо если 35. Остальное страна по сути выставила счет сама себе и гасила его потом годами через налоги и займы. Богатая экономика такое переваривает, база налогов огромная, кредит дешевый, счет размазывается на десятилетия.
У бедной страны ни того, ни другого, поэтому ей прилетает сразу и целиком. Для японской казны эти миллиарды весили около 4% годового ВВП. Больно, но по силам. Хотя и внутри богатой страны счет ложится криво. В 2005-м ураган Катрина утопил Новый Орлеан. 125 миллиардов долларов ущерба. Дамбы не выдержали. 4/5 города ушло под воду. Для Соединенных Штатов Америки с их гигантской экономикой это была примерно доля процента годового выпуска. Страна поморщилась и переварила. А сам город просел почти на треть населения и обратно так и не отрос. Люди уехали и не вернулись. Национальная сводка сказала одно, утонувший квартал – совсем другое. Одна и та же беда для страны и для места, где она случилась, весит совсем не одинаково. У маленькой страны этой разницы просто нет. Она сама и есть то место, куда бьет. Осенью 2017-го по острову Доминика в Карибском море за одну ночь прошел ураган Мария. Прямой ущерб около 1,5 миллиардов. На фоне Фукусимы пыль меньше процента. Только для самой Доминики эта пыль обернулась 226% всего, что остров зарабатывает за год. За ночь смахнуло больше 2 его годовых экономик разом. Крыши сорвало почти со всех домов. Бананы, на которых держится остров, легли под ноль. А банан – это не поле пшеницы, что засеял и через месяц забыл. Нового урожая ждать без малого год. Многие месяцами сидели на генераторах, а воду возили, потому что трубы вырвало вместе с дорогами. Так какая катастрофа дороже? Та, где испарилось 235 миллиардов, но гигант их почти не заметил? Или та, где исчезло 1,5, но они дважды перечеркнули целую страну? Я для себя давно ответил. Только сперва покажу, как эту штуку вообще считают. Ущерб делят на двое. Первое – это битый кирпич. Во сколько встанет заново поднять дома, мосты, провода. На Доминике одно это потянуло миллионов на 930. Второе – хитрее. Это упущенное. Отель может уцелеть целехоньким, но если турист отменил бронь, он полгода стоит пустой и не зарабатывает ни цента. В битом кирпиче его нет, а в потерях есть. Набежало таких потерь еще почти на 400 миллионов. Первую половину видно сразу, вторая капает месяцами. И обычно как раз она превращает крупную аварию в национальную беду. За голыми процентами живут конкретные семьи. У средний застрахованный дом побило тысяч на $25. Страховая вернула около 14, и это еще повезло. 3/4 пострадавших за сгинувший урожай не получили ни цента, потому что посевы почти никто не страхует. А с земли на острове кормится каждый 4. Мой ответ такой. Доля в экономике честнее круглой суммы. Круглая сумма меряет одно – насколько богатой была жертва. Доля меряет другое – сколько своего будущего страна отдала за ночь. И даже она ловит не все, ведь часть цены не попадает вообще ни в один отчет. Работающее государство. 10 лет вперед, которых страна лишилась. Такое в ведомость не впишешь. Поэтому, когда мне называют красивое круглое число, я первым делом спрашиваю, по чьей экономике оно проехалось. Про 10 лет вперед это не фигура речи. Соседняя с Доминикой Гренада держит 2-е место в мире по мускатному ореху. Осенью 2004-го по ней прошелся ураган Иван и снес порядка 200% годового выпуска. В отчет вписали миллиард с небольшим, а главное, в этот миллиард почти не влезло. 80% мускатных деревьев погибло, а молодое дерево начинает плодоносить лет через 7. Страна осталась без своего экспорта не на сезон, а почти на десятилетие. А следующим летом, пока остров еще зализывал раны, по нему прошелся 2-й ураган Эмили и подсыпал свежих. Аукнулось и чужим. Орех Гренады надолго пропал с прилавков. Мировая цена на мускат поползла вверх, и часть счета за Карибский шторм оплатили любители специй на других континентах. Гренада же наглядно показывает, как разошлись потери людей и потери денег. В 1955-м по острову ударил ураган Джанет, и тогда они выжили 147 человек. Полвека спустя Иван был не слабее, а забрал около 37 жизней. Дома стали строить крепче,
Людей это спасло. Только крепкий дом, добротная дорога, приличный отель – это заодно и куда больше дорогого добра под ударом. Людей теряем меньше, а счет толще. Так и выглядит нынешняя катастрофа. Если вам заходят разборы, где привычная цифра на глазах начинает значить обратное, подпишитесь, чтобы не пропустить следующий. А есть точка, где обе беды бьют разом, и она лучше всего объясняет, почему бедность так дорого стоит. 12 января 2010-го рядом со столицей Гаити тряхнуло на 7 магнитуд. Ущерб насчитали примерно на 7,8 миллиарда, около 120% всего, что страна делает за год. В отчете отдельно оговорились: за 35 лет, что этим методом мерили бедствия по всему миру, цена впервые перевалила за размер целой экономики. И снесло не только дома, снесло само государство. Рухнули президентский дворец, парламент, 13 из 15 главных министерств. Пропал аппарат, которому положено рулить спасением. 1,5 миллиона человек остались без крова и потом годами жили в палаточных лагерях. Сколько людей не пережили то утро, спорят до сих пор. Официальные оценки уходили в сотни тысяч. А следом экономисты долго не могли сойтись, насколько глубокой вышла яма. Ранние прогнозы пугали провалом чуть ли не на треть, поздние подсчеты выходили мягче, но затянулась яма на годы. И это еще не конец счета. Через несколько месяцев на остров пришла холера, которой там не видели поколениями, и потянула свою отдельную строку расходов еще надолго. Богатая Япония приняла свой толчок и зашагала дальше. Здесь такой же по природе толчок отбросил страну назад, надолго, может и навсегда. Сам толчок длился меньше минуты. Счет по нему не закрыт до сих пор. Бывают счета, что приходят не за ночь, а 30 лет подряд. 26 апреля 1986 на Чернобыльской станции рвануло на 4-м блоке. Первые недели не пережили 28 человек, но денежная часть только раскручивалась. С зараженной земли пришлось вывести больше 330 тысяч, многих навсегда. Беларусь потом свела свой суммарный урон за годы с 1986 по 2015 к тем же 235 миллиардам, в какие обошлась вся Фукусима. Разница в том, что Япония приняла свое за 1 год и на экономике около 6 триллионов, а Беларусь растянула ровно столько же на 3 десятилетия и на хозяйстве в разы скромнее. Что это значит для маленькой страны, видно по бюджету. В 91-м Беларусь отдавала на последствия одной аварии больше 1/5 части всей казны. К началу 2000-х доля осела до 6%. Но и это громадный кусок для одной старой аварии. Украина потом десятилетиями сливала туда от 5 до 7% бюджета. Одна только Беларусь с 91 по 2003 выложила на чернобыльские программы больше 13 миллиардов живыми деньгами. Горбачев позже обронил, что чернобыльский счет подкосил Советский Союз едва ли не сильнее его собственных реформ. Спорить можно долго, но сама планка оценки немало говорит. Катастрофа бывает дорога ровно настолько, чтобы помочь развалить целую сверхдержаву. Дорог Чернобыль не тем, что разнес за 1 день. Волна или толчок ломают то, что на пути, и уходят. Тут из экономики вынули целые ломти и не вернули. Пашню, леса, молодой город Припять на 500 тысяч жителей, откуда людей вывезли за часы, и куда уже не вернуться. Колесо обозрения в тамошнем парке так и не открылось. Его собирались запустить всего через несколько дней. 5-я часть пахоты Беларуси легла под заражение на поколение. Дороже всего вышло не разрушенное, а то, что устояло, но перестало кормить. И даже спустя 30 с лишним лет над реактором пришлось городить новый купол за миллиарды. Старый бетонный саркофаг начал крошиться. Тут стоит признать неудобное. Сами эти громкие числа лишь прикидки, местами грубые. По Чернобылю попадаются и 235 миллиардов, и вдвое, и втрое больше, смотря что вписывать в подсчет и как тащить советский рубль через инфляцию и обвалы курса. По Фукусиме прямой ущерб оценивали то в 199 миллиардов, то в 235.
точной цены у катастрофы нет вообще. И чем длиннее ее хвост, тем громче спор счетоводов. И под конец фокус, отчего голая цифра врет сразу в две стороны. Богатая страна после разгрома разворачивает стройку века. Деньги на восстановление задирают ее. ВВП вверх. И в сухой сводке беда порой выглядит даже как оживление. Бедную тот же самый удар роняет наоборот. Людей выбивает за черту бедности, государство влезает в долг, который вскоре назовут неподъемным. А на защиту от следующего раза денег уже нет. Гренаде после Ивана долг записали в неустойчивый. И это при том, что крохотная страна выбила около 150 миллионов помощи, сумму по ее меркам огромную. Против ущерба почти в 2 годовые экономики такая подпорка – капля. На Доминике после Марии бедняков за считанные недели стало в 1,5 раза больше. Обиднее всего, что защищаться заранее почти всегда дешевле, чем отстраиваться после. Новый Орлеан после Катрины укрепил дамбы примерно на 15 миллиардов. И это оказалось куда выгоднее, чем разгребать последствия. Только богатый может позволить себе и дорогую защиту, и дорогую расчистку. Бедный не тянет ни того, ни другого, поэтому из раза в раз платит по самому дорогому тарифу – за расчистку. У большой страны есть и запас прочности. Бьет по одному краю, остальная часть цела и вытягивает пострадавшего в складчину. Островок такой опоры лишен. Одна буря накрывает его целиком, подставить плечо изнутри некому. И темп восстановления разный до неловкости. Япония отстроила берег за несколько лет, а на Доминике и через 6 лет после Марии часть семей все еще сидела без крыши. Остров поднял 1007 новых домов, но это лишь четверть того, что сдуло за одну ночь. Мне, если честно, от всей этой бухгалтерии слегка не по себе. Мы научились считать катастрофы в долларах так ловко, что за круглой суммой почти не видно, чью именно жизнь она перечеркнула. Богатому беда стоит денег, бедному стоит жизни целиком. А в таблице обе строчки выглядят одинаково сухо. Так что рекорды в долларах будут только пухнуть, и погода тут почти ни при чем. Мы просто свозим все больше дорогого туда, куда бьет. А самый честный ответ на вопрос из начала звучит скучновато. Смотря чью экономику считать и кого из счетоводов слушать. Точной цифры нет ни у одной беды. Есть только та, на которой сошлись те, кто ее выставлял. Не забудьте подписаться на канал.